Сидите ровненько, спокойно дышите, ровно и спокойно. Вы можете следить за своим дыханием и за тем, как у вас поднимается и опускается грудная клетка с каждым вдохом и с каждым выдохом. Вверх-вниз. И некоторое время еще сосредотачивайтесь на своем дыхании. Старайтесь делать выдох чуть дольше, чем вы привыкли делать. И теперь представьте, что из ваших стоп, если вы держите стопы на полу, опускаются вниз в землю глубокие-глубокие длинные корни. И эти корни настолько глубокие, настолько мощные, что они проходят сквозь все этажи под вами. И подвал, если там есть. Проходят через все слои времени, проходят через грунтовые воды, проходят через любые слои почвы и опускаются в самую-самую глубину. Ваши корни настолько глубокие, что доходят до самого ядра земли. И вы можете даже ощущать тепло или даже жар от этого ядра земли. И постарайтесь ощутить еще биение сердца Земли. Ощутите ритм, с которым живет планета Земля. И теперь я попрошу вас сделать глубокий-глубокий вдох и попробовать втянуть эту огненную энергию из ядра Земли и поднять ее выше по корням. Хотя бы самую чуточку. И сделать еще один глубокий-глубокий вдох, и эта красная энергия поднимается еще выше по корням. И точно так же с каждым следующим вдохом вы поднимаете эту энергию выше и выше. Выше и выше. С каждым вдохом. И с каждым выдохом отпускаете любой излишек. И наполните этой красной энергией все свои корни целиком. Полностью ваши корни наполнены этой красной, яркой, мощной, плотной энергией из самого центра Земли. И вы можете ощутить, что у этой энергии словно смешанная такая природа. Она немного огненная и в то же время такая земная, плотная, основательная. Очень мощная, заземляющая энергия. И вы начинаете поднимать ее выше и выше. И наполняете ею стопы. И от этой энергии, от ее жара, стопы словно начинают плавиться. Настолько она горячая. И поднимается эта энергия еще выше, поднимается в голени, в колени. Растапливает любые блоки в ваших ногах, которые мешают вам двигаться. Любые блоки просто сгорают, растапливаются, тают. И поднимается энергия еще выше, в бедра, в ягодицы. И поднимается еще выше, в поясницу. И нагревается поясница. Ей тепло, хорошо. Все прогревается. Прогревается живот, спина, грудь,
Земная энергия свободно течет по позвоночнику и растапливает любые блоки в нем. И эта земная энергия доходит до ваших плеч. И переливается через плечи в руки. И руки полностью заполнены этой теплой, горячей энергией. И даже каждый пальчик наполнен этой смешанной энергией земли и огня. И так сильно нагрелись ваши пальцы, что словно воск расплавились, и уже не понять, где какой пальчик. И вы снова вниманием своим движетесь обратно к плечам. И замечаете, что эта энергия поднимается выше в шею, наполняет челюсть. И челюсть расслабляется. Расслабляются мышцы щек, мышцы лба. Расслабляется даже затылок и макушка. И вот уже все тело целиком наполнено этой яркой, мощной красной энергией. И вы чувствуете себя мощно и основательно. И теперь сделайте глубокий вдох, а на выдохе сделайте шаг из своего тела мысленно. И представьте, что вы оказались на таком широком-широком поле. И поле у каждого свое. У кого-то зеленое поле с травами. У кого-то поле наполнено золотой пшеницей. У всех разное поле. У кого-то цветы, у кого-то травы. У кого-то, может быть, кустарники на этом поле. У всех свое. Но представьте самое красивое, какое только можно. Это ваше личное поле. И вы движетесь дальше и дальше по этому полю. Просто идете вперед. И идете вы до тех пор, пока не покажется из-за горизонта огромное, мощное древо. Настолько широкое, настолько высокое, что кажется оно до самого-самого верха небес. И настолько оно широкое, что если возьмутся разные люди за руки в хоровод, то не обхватить им это дерево, настолько оно широкое. Посмотрите на то, какие у него мощные корни, насколько у него мощные ветви. Подивитесь его мощи. Но вам сегодня не к нему, мы сегодня идем мимо. Можете помахать рукой хранителю мысленно, если вы его увидите возле дерева. Но мы с вами идем немножко дальше. Нам с вами сегодня надо пройти за дерево. Потом вы его огибаете и идете еще дальше. И еще дальше. И вы понимаете, что вы движетесь не только сквозь пространство, но и сквозь время. Как будто бы день начинает быстро сменяться ночью. Если вы уже начали свое путешествие в ночное время, именно представляя ночь, то оставляете ночь. Если вам казалось, что был день на этом поле, то как будто бы перемотаете время вперед. Вам нужно оказаться на этом поле ночью. И вы идете по ночному уже полю. И вы можете ощутить, как трава или колосья касаются ваших ног. Вы можете услышать, как стрекочут ночные насекомые. Вы можете увидеть, как мерцают звезды над вашей головой. Может, у вас даже есть луна на небосводе. Может быть, небо совершенно чистое, как полотно. Но вы идете и идете по этому полю до тех пор, пока вы не встречаете еще одну картину. И это на этот раз костер. Гигантский, огромный костер. И он начинает постепенно разгораться, становиться все больше и больше. Как будто бы пока вы к нему приближаетесь, кто-то подбрасывает все больше и больше дров.
и костер становится еще шире и еще выше. И он становится аж до самого неба, настолько высоко поднимается его пламя. И вы смотрите и видите, что вокруг очень-очень много людей, и каждый занят своими вещами. Кто-то водит хоровод вокруг костра, кто-то танцует. Может быть, где-то играет музыка такая народная. Кто-то проводит возле этого костра свои практики. Может быть, какие-то практики вам даже неведомые. Может, какие-то практики вы знаете. И вы ходите и смотрите, кто чем занимается. Просто пока наблюдаете. И вы стараетесь ощутить вот всю необычность этого пространства. Ночь, какие-то люди, костер, что-то происходит, но происходит что-то невероятно сильное. И вы подходите к костру, и вы начинаете ощущать, что от этого костра идет небывалая сила. И вы понимаете, что этот костер, он в принципе как вечное пламя, которое никогда не затухает. И это пламя магической силы вашего рода. И оно становится только больше и больше. И оно может становиться только больше и больше. И каждый подходит и бросает туда веточку, как будто бы вкладывает туда свою частицу силы, но от этого сила ни у кого не отнимается. Ее становится только больше у всех, кто видит этот костер. И у того, кто веточку в костер бросил, тоже становится еще больше силы, словно бы от того, что он это сделал. И вы тогда подходите к костру, и вы можете тоже взять какую-то любую веточку с земли или пучок травы и тоже подбросить в этот костер. И вы видите, как взвивается к небу сноп пламени от того, что вы что-то бросили в костер, и вы понимаете, что вы что-то вложили, но у вас от этого только прибавилось. И другие люди видят, что вы впервые пришли к этому костру и что-то сделали для него. Они начинают вам хлопать, начинают вас поздравлять, начинают подходить к вам, касаться вашего плеча, пожимать вам руку, может быть, обнимать, говорить, что вот вы, мы дождались тебя. Все вас хвалят, все радуются тому, что вы пришли, и вы тоже вложили частичку в костер, и он стал еще больше. И этот костер греет всех, кто на этом поле. Любой, кому нужна сила, у кого есть недостаток силы, может подойти к костру и погреться, и получить от этого силу. И от этого у всех, кто на этом поле, силы еще больше прибавляется. Она может только увеличиваться. И вы начинаете ходить вокруг этого костра и смотреть, а кто еще приходит к этому костру греться? Может быть, вы увидите каких-то знакомых вам людей, может, тут есть ваши родители или прародители, может быть, братья и сестры, может быть, даже ваши дети. Постарайтесь поискать, есть ли тут знакомые какие-то лица. Какие-то из ваших родственников, из ваших кровников могут приходить к этому костру бессознательно, но даже не зная о том, что они это делают, что они участвуют в таких практиках. Может быть, во сне, может быть, когда они расслаблены или в каких-то других медитациях участвуют. Частичка их души приходит и греется возле костра магической силы рода. Постарайтесь поискать, если там кто-то из вам знакомых. Интересно, что к этому костру могут приходить не кровники, а какие-то ваши знакомые. Но вы их видите здесь, хотя они находятся на самом деле каждый у своего родового костра. Но мы иногда видим их отражение. Вы ходите и смотрите, кто здесь приходит. И если вы встречаете кого-то, кто уже усопший, уже в нашем мирском мире, но он есть у этого костра, вы можете пообщаться с этим человеком, позадавать свои вопросы. Поэтому я вам сейчас даю немножко времени, чтобы вы могли пообщаться с кем угодно возле этого костра, позадавать свои вопросы, что-то высказать, что-то рассказать. Может быть, вы вообще никого не узнали, и все для вас незнакомы. Тогда постарайтесь пообщаться с кем-то незнакомым. Просто пообщайтесь, может быть, что-то узнаете. Если у вас плохо с визуализацией,
то просто пока посидите в тишине и послушайте, какие мысли у вас начинают возникать. Я вас оставляю сейчас на пару минут в тишине. И постепенно я предлагаю вам пока завершать общение с другими людьми, встреченными возле костра. Пока напоследок, может быть, обнять тех, с кем вы пообщались. Нам с вами нужно двигаться дальше. И вы можете пока просто еще походить, посмотреть на всех этих людей. Какие-то могут быть одеты в современную одежду, какие-то совершенно в старинную. Вы можете увидеть здесь людей, которые вообще одеты просто как в такие, знаете, старые древние балахоны с венками на головах. Здесь очень много разных людей. И в какой-то момент вы можете ощутить, что сил у вас стало так много от того, что вы напитались от этого костра, что вы просто подпрыгнули и словно начали парить в воздухе. И вы начинаете кружиться вокруг костра, словно такой дух, который прилетел на его свет. И вы поднимаетесь и поднимаетесь выше и выше и смотрите на все, как будто бы с высоты птичьего полета. Настолько в вас много силы, что вы поднялись в воздух. И вы видите, что другие люди тоже могут в любой момент оттолкнуться от земли и полететь туда, куда они захотят, находясь в этом пространстве костра родовой силы. Можете видеть, как какая-нибудь ведьма вообще подскочила на метлу и на метле начинает летать вокруг этого костра, словно на Вальпургиеву ночь. Бывают у нас и такие родственники. А вы просто поднимаетесь вверх, выше и выше, чувствуя, что у вас сейчас столько силы, что можно реально запускать после такой силы любую практику, и она принесет результат. И она принесет успех. И любой ритуал, любая практика, которую вы запустите, она встанет очень удачно. И она принесет эффект и вам, и клиенту, если делаете на клиента. И любого человека вы доведете до результата. И себя доведете до результата. И неважно где, в пространстве, в родовой технике, в любой другой технике у вас все получится. И вы парите выше и выше и выше, и вот вы уже чувствуете, что вы в каком-то пространстве чуть ли не космоса. Так вы поднялись на этой силе. Так вы поднялись на этой силе. И я прошу вас постепенно из этого пространства мощи, пока уже перестать наполняться здесь, потому что иначе польется из ушей, начать постепенно возвращаться обратно. И вы представляете, что вы плавно опускаетесь из этого космоса, но уже опускаетесь не на то поле. Вы опускаетесь в свой город и в свой дом, проходите сквозь крышу, садитесь в свое тело
синхронизируетесь со своим телом, настраиваетесь со своим телом, соединяетесь со своим телом. И пока не открывая глаз, ощутите снова свои руки, стопы, бедра, тело. Пошевелите руками, ногами, пошевелите плечами. И можно постепенно открывать глаза и снова быть здесь и сейчас.